меня зовут Майкл Макфаул, я профессор Стэнфордского университета политической науки. В том числе я научный сотрудник Института Гувера, научный сотрудник так называемого Фриман-Спогли институт для международных отношений. Я директор этого института. Я уже давно здесь был профессором в 1995 году. Я начал здесь работать, здесь в Стэнфорде, и до сих пор я здесь. Я начал изучать русский язык, когда я был первый раз здесь, в Стэнфорде. Первый курс у меня было в 17 году, в 81 году я начал изучать русский язык. И я был беспокоен, что у нас был конфликт между Советским Союзом и США. Я из Монтаны, между прочим. Я родился там, я жил там 18 лет. И когда я попал здесь, в Стэнфорде, как студентом, это было для меня самое главное. Это угроза, это конфронтация, холодная война. Рейган только что победил на выборы. И я хотел узнать, это советские люди сам себе. Не только, что я читал в газетах, но я хотел увидеть, что такое Советский Союз, и из-за этого я начал изучать русский язык. Я не владел русским языком, имею в виду, я хочу это 100 раз говорить. Я изучал русский язык в Стэнфорде, да, в 81-м я начал. Летом в 83 году я был в ЛГУ, Ленинградский государственный университет, и летняя школа, я был здесь там 8 недель, по-моему, изучал еще раз в 85 году, это был институт имени Пушкина в Москве, а потом я закончил изучать русский язык. Я считаю, что я очень плохой студентом русского языка, но много раз жил в России. И что я понял, в конце концов? Я буду говорить с ошибками, как сейчас. Иногда, когда я был послом, я делал ошибки, и это была серьезной проблемой. Может быть, мы вернемся к этому. Но я решил очень рано, самое сначала, не обратить внимание на всякие мои ошибки. Если это кого, их, если ты будешь об этом беспокоить, ты никогда не будешь говорить. И это было... Сначала я хочу сказать, что я очень нервничал все время, когда я говорил, я правильно слово или нет, и все время психологически об этом подумал, когда был этот прорыв, и, наверное, это было в 90-91 году, я опять-таки жил в Москве, имеет в виду, да, Москве, я только что это делал, Московский университет, государственный университет, я был там. И именно в этом году я, в конце концов, понял, что не надо беспокоить, сколько ошибок я буду говорить. Попробовать просто пообщаться с людьми. А потом, когда был распад Советского Союза, я начал писать о России. И, безусловно, я делал очень много интервью на русском языке. Я читал на русском языке, не писал. Я очень плохо пишу по-русски.
Но это помогало моей научной работе, безусловно. Без русского языка я не смог написать те книги, которые помогали мне получить эту работу здесь, в Стэнфорде. Да? Это первое. Во-вторых, я служил правительству. Да? Я работал 3 года в Белом доме с президентом Обама. Я отвечал за Россию и Среднюю Азию на Совет Безопасности, а потом 2 года в Москве в качестве посла. Я служил как посол. Мой шеф, президент Обама, звонил президенту Медведеву. Он с трубкой, да, говорил с Медведевым, а там был переводчиком, естественно, да. А я сидел на диване и слышал этот разговор на другой трубку, да. Все это. Но было кое-что, где это было очевидно, что переводчик не успел перевести все, которые было сказано. А после этого я немного раз говорил с Обамой и сказал, вот что он имел в виду. И я получил доверие от президента Обамы, что я действительно знал, о чем речь идет, о оружии, Афганистане и так далее. Но он тоже понял, что я понимаю русский язык. Из-за этого он меня пригласил на все встречи и с Медведевым, и с Путиным. И потому что он мне доверил, что я могу помогать ему, когда на сюжет, сюжет, о чем речь идет, и с языком. И даже был один случай, очень такой критический. Мы делали такой договор с Россией, когда я работал в Белом доме. Называется на русском языке, это, на английском это New Start Treaty, по-моему, на русском это СНВ-3, если я не ошибаюсь. И был очень критический момент, когда мы решили, что у нас есть договоренность, и вдруг был такой большое разногласие с Медведевым. Насчет между прочим, естественно, да. И я не буду детали, это очень сложно, но был один момент, когда я понял, что кое-кто на нашей команде говорил кое-что к их команде, которое не было правильно, которое не было нашей позиции. Я знал нашу позицию, поскольку я курировал внешней политики по России от Белого дома, да. И это было несколько минут, я в конце концов это понял, и я подошел к Обаме. Он сидел с телефоном, и он все время говорит, почему Медведев так и говорит, я не понимаю, о чем речь идет. А я все это понял, и я к нему подошел, я написал, да, и у меня очень плохо рукопись, между прочим, на английском языке, намного раз хуже на русском языке. И я написал для него, о чем речь идет, поскольку я понял на русском языке Медведев. И потом он понял, и он должен сказать что-то, которое было 100% отличий, которые наши дипломаты говорили. И это был очень такой жесткий разговор. Он был очень как сказать, он очень умеренный человек, между прочим, Обама, да, а этот раз он был расстроен. Ну, из-за этого это было очень полезно для этого разговора, и в конце концов мы подписали этот договор. А между прочим, я могу показать это, я только что запомнил, вот где этот звонок, о чем я только что говорил. И это был
без русского языка я не смог это делать. И последний на эту тему я просто заканчивал. Ну, конечно, будет послом и не говорит, будет послом в России, не говорит по-русски. И есть много, которые не владел русского языка, не владел русским языком или русским языком, да? Но когда я стал послом, я все время попробовал говорить по-русски и на телевидении, и на радио. Я даже делал лекции на русском языке. И несколько раз я делал ошибки, естественно. Но этот, безусловно, помогал мне иметь контакты с русскими. Я это чувствую это все время. И я не могу представить, как делать эту работу без русского языка. Ой, я не решил ничего, а Обама решил. Но я объясню. Я работал на его предвыборной кампании 2 года. Мой коллега, мой подруга, ее зовут Сьюзен Райс. Она курировала такую команду по внешней политике для Обамы. Я должен сказать, что самый сначала я очень мало знал о Обаме, но я доверил Сьюзен Райс и подключил на команду. А когда мы победили, тогда был такой переходный процесс. Имея в виду, что был сомнение, если я работал бы в Совет Безопасности, и мой запасный работа, между прочим, был, чтобы стать послом Украины. Это было в 2008 году. Интересно об этом подумать сегодня. Но из-за этого, чисто из-за этого, я был на предвыборной кампании, а потом я работал в Белом доме. И, то есть я был политической фигурой, да, не профессиональной фигурой. Я не знаю это слово, но это их слово. Я считаю, я профессиональный человек, но у нас система так и бывает, да. И так и бывает тоже у нас обычно аутсайдеры, да, то есть те, которые не в государстве, правительство, как профессора. Обычно они служат где-то 2 года, даже меньше, да, а потом вернемся к работе, как я сейчас работаю в Стэнфорде. И это был мой план, между прочим, и это было, что я предлагал для моей семьи, которой им было безразлично жить в Вашингтоне, но через 2 года они хотят вернуться домой, и у нас была такой семейная договоренность в этом плане. И я поговорил с моим шефом и сказал, у нас было хорошее время, но мне надо вернуться. И он сказал, нет, ты не можешь сейчас, у нас слишком много работы. А потом он поговорил с Обамой, и Обама сказал то же самое, что Майкл не может уйти сейчас. Надо попробовать найти возможность, чтобы он остаться. И в конце концов, предложение от Белого дома, от Обамы было продолжать работать в администрации Обамы, делать новые работы и более friendly, как дружеский для семейной жизни. И вот как раз, как я стал послом России. То есть, и из-за этого, это был длинный процесс, как у нас есть, вот как я стал такой неожиданно для меня послом в России.
сожалению, есть огромные возможности. Если 30 лет спустя, когда был распад Советского Союза, конец холодной войны, конец истории, как мой коллега Фукуяма написал, да, и он профессор здесь, Стэнфордского университета. И после этого, было две тенденции. Во-первых, была возможность жить в России и делать бизнеса, и я работал на think tank, Московский центр Карнеги, с самого начала, и это было очень хорошее время быть в России, между прочим. Интересное время, они хотели устроить демократию и рыночной экономики, и дружить с Америкой, и это было чудесное такое время. Из-за этого много считалось, что Россия уже не важна. Другая тенденция была не важна. Сейчас надо заниматься китайским языком. И здесь в Стэнфорде упали студенты, которые изучали русский язык после этого. Но сейчас, и опять-таки я хочу подчеркнуть, к сожалению, угроза России и проблема из России, из Путина и его диктатура растет. Конечно, в первую очередь, это ужасная, печальная война, которую он делает сейчас в Украину. Но я рассчитываю, опять-таки, к сожалению, Россия будет для Америки очень большая стратегическая проблема по внешней политике. И нам нужны люди, которые говорят по-русски. Это было очень очевидно, когда я был послом. Это уже 8 лет тому назад, имеет в виду. Но мой возраст, люди, которые были ближе ко мне, был очень опытный такой команда. И у меня была просто прекрасная команда. Все они говорили, практически все самые высокие уровни, они говорили прекрасно на русском языке. Но это были люди, которые начали изучать русский язык во время холодной войны, при Советском Союзе. А средние дипломаты, они не владели русским языком. И у нас был большой дефицит, я сказал бы. И сейчас это очевидно для меня. Я много общаюсь с людьми в правительстве сейчас. Это мы все работали вместе, когда я работал при Обаме, включая президент Байден и все его команды, мы все работали вместе, да. Но у них есть люди, которые говорят по-русски, но довольно мало. И нам нужно обеспечить резерв людей, которые понимают русский язык. Я считаю, это стратегический приоритет для Америки сегодня. Китайский язык и русский язык. Конечно, безусловно. И я очень рад, что вы меня спрашиваете это, потому что много забываете это. Есть ощущение, я сейчас работаю на телевидении, на NBC, и иногда у меня есть ощущение, когда я говорил с ведущими, как будто бы все время Россия была злой, ужасный, враг Америки. И это не так. Во-первых, если вы изучаете целиком нашу историю, я сейчас пишу книгу на это, которая начинается с самого начала Америки. 250 лет тому назад у нас было время, когда у нас тоже было хорошее отношение. Люди об этом забывают. Они помогли нам во время нашей революции. Они не поддерживали Южные Штаты во время гражданской войны. И после, когда была демократическая революция 17 года, до того, как большевики захватили власть, был тоже момент
где мы были очень близки. А потом при Горбачева и при Ельцина было очень такое время. Я жил в России и в Советском Союзе во время этого периода Горбачева и Ельцина, и было очень много, которые мы делали вместе. И даже при Медведеве между первый и второй тур президента Путина и третьего тура было время, когда мы действительно много сделали вместе. Мы подписали СНВ-3, о чем мы уже говорили. Мы работали вместе против Ирана. Мы работали вместе, чтобы обеспечить наши солдаты в Афганистане. Когда наши солдаты прилетели через Россию к Кыргызстану, а потом к Афганистану, да? Такое сотрудничество надо вернуться к Второй мировой войне, чтобы это был последний раз, когда американские солдаты, если, может быть, я не прав, но я думаю, что я прав. Это был последний раз, когда американские солдаты прилетели через Россию. И Россия вступила в ВТО, и у нас, между прочим, в 2010 году, у меня есть это данные, я написал книгу на эту тему, я могу делать маленький advertisement, и у меня данные там есть. В 2010 году 60% российских населения имели хороший взгляд на Америку, и 55% американцев имел тот же самый позитивный взгляд на Россию. Это только было 8 лет назад. То есть сейчас это ужасно. Да? Сейчас это хуже, чем брежневское время, я считаю. Но это не значит, что это будет такое же навсегда. Есть время, есть история, где это была другая, и я большой оптимист, и из-за этого у меня есть надежда на будущее. Поскольку Путин остается у власти, я не вижу возможность для какой-нибудь перестройки отношений или перезагрузка. Нет, я не вижу. Я знаю Путин. Мы первый раз встречался, между прочим, в 1991 году. То есть у нас длинная история. И 5 лет я работал с ним в правительстве, я много написал о нем, и я знаю его окружение, и я знаю его соперники. И я просто не вижу такой возможности с ним работать, с американцами. Но он не будет у власти навсегда. И после Путина, когда это будет, я не знаю, а после его эпохи, я думаю, что вот такое время будет возможность для что-то нового. Имеет в виду, что после Сталина была десталинизация и период Хрущева. Я считаю, наверное, будет такое же движение. И есть опросы, которые показывают, молодые люди, образованные люди, богатые люди, городские люди, эта часть населения России, эта часть не поддерживает Путина и хочет наладить лучшие отношения с Европой и Америкой. Ой, это я не могу ответить. Я дипломат все-таки. Ну, как красивый город, Санкт-Петербург, Ленинград, когда я жил там, как интересные люди,
поскольку я занимаюсь политикой, Москва. Нет. Но я подумаю, я люблю много, но говорит один из них, ну, наверное, если надо один, братья Карамазовы, да? Я просто читал эту книгу на русском языке, когда я был студентом, не все. И это был мой первый опыт очень глубоко чувствовать русский текст. Да? Поэтому это имело большое впечатление на меня. Изучать язык, русский язык, если вы хотите быть в Москве или Казахстана, Кыргызстана и так далее. Есть много стран, где ты можешь служить, и язык самое главное. Изучать историю, это для меня было очень полезно, что я знал историю России и Советского Союза. И третий, понимать, надо изучать и использоваться ваша биография целиком, чтобы быть хорошим общественным дипломатом. Да? Я считал, когда я был в Москве, что мы не слишком, недостаточно делали public diplomacy, да? То есть общественная дипломатия. И это было наше слабое место. А чтобы это делать правильно, надо говорить, что я из Монтана, я и люблю Стэнфорда, я люблю американский футбол. И найти ваша биография будет полезна для вашего работы как дипломат. То есть конкретный человек, да? Ну, Алексей Навальный. И надо изучать, кто он на самом деле. Не что пропагандисты говорят о нем. Ну, я считаю, что он герой. Он такой фигура, редко бывает на свете. И понимать его, как он думает и что он думает. И я не знаю, что будет с ним дальше. Да? Он сейчас сидит в тюрьму. Не знаю, если он будет на свободе или нет. Но его идеология, я считаю, крайне важна. А если не он, тогда его команда. Да? Второй человек в этой команде, который, я считаю, очень важно узнать, как она думает, и ее зовут Любовь Собол.